В 2014 году Россия аннексировала Крым и вторглась в Донецкую и Луганские области Украины. Следующие 8 лет тема ненависти к Украине стала основной на федеральных каналах. Поэтому часть общества в Центральной Азии уверена, что в Украине есть дискриминация по этническому и языковому принципу. Украине, малому, не сформировавшемуся, неадекватному молодому государству прощают все. В Украине просто какой-то кошмар по всем фронтам. А как живут выходцы из стран Центральной Азии в Украине, отказавшиеся покинуть ее в это страшное время? Об этом в нашей истории. Это жена любит шить, поэтому ее мастерская тут. Тоже мы собраны уже, если что, сразу забирать, уехать. Вот. Машина. Вот тут у нас комната, тут компьютер. Это ваш кабинет? Да, видеорегистратор. Смотрите, что у нас есть. Я думаю, вы знаете. Сами играете? Не, просто мы любим наши. Абдураим Рыскулов – уроженец Кыргызстана из города Кызылкыя. Уже много лет он живет недалеко от Киева. Его уютный двухэтажный дом, на строительство которого ушло много сил и средств, украшен цветочными клумбами. На ногах, на ногах, двигаемся, двигаемся. Уклоны, уклоны. На ногах двигаемся. Абдураим – мастер спорта по боксу. Несколько лет он бескорыстно тренирует молодежь, которая уже завоевала призовые места на чемпионате Украины. Но это не единственное его достижение. Я депутатом избрался один из крупных, богатых районов в Украине. Киево-Святошинский район. Тут конкурентов очень много было. Если бы они действительно были бы националистами или такими, значит, они бы не избрали бы меня, мажоритарку. Сказали бы, крыс, кто ты такой? Понимаете, у нас своих есть. Поэтому избрали меня депутатом. Вот тут уже вы должны понимать, что нету такого деления. Ты такой нации, ты такой нации. Ты вот таким разговариваешь, ты вот таким разговариваешь. Понимаете? В силу возраста Абдураима не приняли в армию, хотя он и пытался это сделать. Но среди наших немало тех, кто служит в вооруженных силах Украины. Это мы ехали, с Чернигова уже ехали, и тут разбитые дома. Когда вот со стороны Броваров, да, вот за Броварами сюда танки уже ехали, вот как их разбивали, потом это последствия того, что получилось, да, вот разбитые дома, танки горевшие, сгоревшие, там, вот. Ровшанбек Разметов, этнический узбек, родившийся в Туркменистане. По окончанию службы в армии он остался жить в Украине. У меня 4 детей, 3 еще пока несовершеннолетних. Старшая дочь 27 лет, служит в вооруженных силах Украины вот, с момента российской агрессии против Украины. Она на войне. Ровшанбек проработал адвокатом 21 год и даже был избран в Раду адвокатов города Киева. Сегодня он служит в рядах ВСУ, и у него есть что сказать жителям Центральной Азии. Я бы им посоветовал не идти воевать в Украину, потому что это не есть та война, которая вам нужна. Вы не сможете заработать денег на войне на чужой крови. Это во-первых. Во-вторых, если вы являетесь еще и мусульманином, это является харамом. Я как мусульманин тут, мне никто не мешает посещать мечеть. Я посещаю мечеть, пятничные намазы. Вот. Для нас, для украинских вот, мусульман, в частности, для меня эта война священная. Философ, ученый-историк Рустем Джангоджа родился во Фрунзе. Работал скалолазом-монтажником на Тохтогульской ГЭС. Его сын Алам воюет на востоке в рядах ВСУ Украины. За долгую жизнь Рустем Джангоджа ни разу не сталкивался с проявлениями ксенофобии. Я могу вас сопровождать в Ивано-Франковскую область, в Львовскую область. И там, когда пытаешься говорить на плохом украинском языке, тут же переходит на русский язык, общепонятный. Здесь я не вижу, ну, вот с моей
непатриотичной физиономией. Как бы если слушать их пропаганду, то мне опасно гулять вообще по... Хотя это смешно просто. Наоборот, как-то очень отзывчиво по отношению ко мне. Гуля Паготова родилась в Туркменистане. Сегодня ее фармацевтическая компания одна из крупнейших в Украине. Кроме того, она продолжает заниматься журналистикой. И никаких проблем в общении на русском языке у нее не возникает. Когда я приїжджала на Западну Україну по роботі і говорила, я питалась розмовляти українською мовою, так? Але це не дуже гарно виходило у мене на той час. И очень многие смеялись и говорят, внешние гены не обманешь. Да? Это было смешно. Ну, я веселилась точно так же. Это было просто юмор, это было позитивно, это было, да ладно, типа не напрягайся, все нормально, говори так, как тебе удобно, мы здесь все поймем, ха-ха-хи-хи. Даже в Западной Украине? Абсолютно. И сейчас точно так же. Просто на сегодняшний день украинский язык стал актуальный не потому, что здесь какие-то бендеровцы вымышленные, да, а потому что это укрепляет созидание, укрепляет связь. Да? Это то, что дает как цемент вот, сплотиться. Равшен долгие годы занимается инвестициями в сферу образования в Украине. За это время он хорошо изучил характер украинского народа. Есть известная пословица «Моя хата с краю». Многие не знают ее продолжения. Врага первым встречаю. Вот украинцев такой характер. Второй пример, когда афганская война была, Советский Союз вошел в Афганистан, как только новички прибывали, командир спрашивал, украинцы отдельно. Из них делали самые боеспособные это были украинцы, самые творческие были украинцы. Поэтому ни в коем случае, задумываясь об Украине, даже вспомните 2014 год. Сколько было молодых ребят погибших? Они что, испугались? Кто-то испугался? Наоборот, у них появляется есть такое украинское слово «лют». У них еще хуже. Вот идет ракета, попадает даже в наше время, да, кто-то, думаете, боится? Никто не боится. Но даже несмотря на тяжелые последствия войны, украинцы не теряют веру в людей. Вот вы ходите по Киеву, вы чувствуете что-нибудь какое-нибудь? То же самое никогда, если вы нормальный человек, нормально разговариваете, на любом языке. В крайнем случае украинцы очень обучаемые, возьмут Google переводчик, там введут нужные слова и вам все покажут. Накормят, напоят, ну и спать могут уложить. Главное быть нормальным человеком. Нормальных людей здесь мультинациональная, мультикультурная страна. Ойбек Фарманов родился в Джалалабаде, а вырос в Ташкенте. Он живет и работает в Украине с 1999 года. У нас в России, в Узбекистане телеканалы российские круглосутки вещают, правильно? И там, вот если открыть любой канал, поставить с утра до вечера, обливают грязью только Украину. Все время говорили бандеры. Что такое бандеровцы? Я вот сколько лет живу, я не видел, кто такой бандеровцы. Они же независимые люди. Точно так же, вот если бы они не смотрели бы они каналы российские, пропагандистские, может быть, что-то им помогло бы. А так, говори, помидором об стенку им. Наш земляк Амил Мамедов родом из Канта. Несколько лет назад он открыл ресторан азербайджанской кухни в пригороде Киева. Люди специально приезжают сюда издалека, чтобы отведать отменный шашлык. Но после начала войны его доходы резко упали. Ровно 2 раза. Где-то, может, больше, чем 2 раза, но приблизительно 2 раза. Но это примерно для всего бизнеса, да, Украины так случилось? По Украине, я думаю, что больше. Хуже, да? Хуже. Во время военных действий Амил наладил выпечку хлеба. Ежедневно безвозмездно раздавал по 350 буханок местным жителям и военнослужащим украинской армии. Вот знаете, вот в Украине менталитет вот этого нашего восточного какого-то, вот именно вот в Кыргызстане, да, там, в Азербайджане,
Я никогда не чувствовал, что в Кыргызстане, что у нас здесь. Ну, не было никогда такого, чтобы ты какой-то другой национальности. Вот ты разговариваешь не в том языке. Ну, Константин Гудаускас родился в Ахтубе. Он много лет занимался правозащитной деятельностью в Казахстане. Я вырос на просторах Великой Казахской степи в традициях казахов. Поэтому, когда мне спрашивают, кто я говорю, я казах. Потому что я родился, вырос, я впитал это с молоком матери. Я не могу быть литовцем, я не могу быть евреем, как это там моя мама, папа, потому что все, что во мне есть, это от казахов. А казахи никогда не проходили мимо чужой беды. В степи всегда для любого человека, который в этом нуждается, открыты двери и приготовлена самая лучшая постель. Константин активно участвует в жизни казахской диаспоры в Украине. Недавно они организовали праздничный обед для пострадавших жителей города Бучи. Вот такой пикничок здесь будет для деток. Детки уже гуляют. Вот. А наши справжние хлопцы, наш джигит, дос, готовят баурсаки. Девчатки наши, чаревницы, красуни. Сегодня Бахыт с нами выехала. Обычно она нас дома встречает чаем, бишбармаком, пловом. Вот он и плов. Плов перемоги. Маке, теперь в твоей жизни и в нашей будет такое знаменательное событие. Плов перемоги. Но главный плов перемоги у нас впереди. Да, Маке? Вы знаете, если вы послушаете гимн Украины, вы поймете вообще характер нации и вообще генетический код этих людей. И в этом мы очень похожи. Вот мы, кочевники, степняки, мы похожи с казаками, да? Казаки что же вольные. И похожи тем, что свобода для нас дороже всего. Сейчас в Украине идет даже война не за какие-то материальные ценности, не за, даже я бы не сказал, настолько территории, безусловно, но свобода, свобода нации. Вот этой свободой украинцы дорожат как никогда. За свою жизнь, проживая на территории Украины, я пережил не один кризис. Я смотрел, как этот народ, он всегда поднимался, всегда выходил победителем. Из всех экономических кризисов, из всех остальных проблем. И я думаю, что экономически мы поднимемся, и здесь будет действительно процветание. Игорь Деревяга – врач-радиолог. Родился в Ташкенте в 1963 году. В 1986 он уехал на ликвидацию аварии Чернобыльской АЭС и с тех пор живет в Украине. Он владелец сети ресторанов в Киеве. Игорь уверен, что у сотрудничества между Украиной и странами Центральной Азии есть большие перспективы. Здесь понадобятся рабочие руки, очень сильно. Будет строительство, будет все это восстанавливаться. И поэтому здесь всегда рады людям, которые приезжают из других республик СНГ, которые здесь помогают, которые здесь трудятся и, как говорят, welcome. Это мнение разделяет и глава торгово-промышленной палаты Кыргызстана в Украине. Біз уғуаттауыз, баяғы Европа мемлекеттері чоңдоған қаражаттарды бөліп беріп, жана талқаланған бұзылған шаһарларды полностью қайра строительствосын салу бойынша уже тендерлерді жариялап, ошо стройка болот деп, уже строительный фирмаларды жақшы сапатын жақсы жасап берет турчу строительный фирмаларды издеп башташты да. Бәлкім ошол азыр эле ошол Россияда ишмер жүргүзүп аткан мигранттарыбыз бул жакка келсе дагы мүмкүнчүлүк түзүлөт деген ойдо турат. Россияда белгилүү бир каражатка жетип, ошо каражатты иштетип атып, лишний каражаты болгондорду мен ошо Украина мамлекетинде эртеңки күнү бизнес жагына буруп, ошо жака инвестиция кылуусуну туура көрөм да. Анткени Украина Европага чыккан бир эшик катары карайм да. Эгер Украинада ийгиликтүү бизнес кылса, ошол эле Польша мамлекетинде да ийгиликтүү иш кылса, Европанын бардык мамлекеттеринде ийгиликтүү иш кыла алат деп ойлойм. Сюймбек Мырзаканов родился в селе Куршап Ошской области. Несколько лет назад он начал заниматься продажей корейских машин в Украине. Вопреки всему, он не намерен уезжать и даже собирается расширять свой бизнес. Бул жакта аябай чоң пландарыбыз бар. Бул пландарды алсак, бир гана автобизнес эмес. Бул негизи эле Украина, Кыргызстан ортосундагы карым-катнашты
экономикалык карым-катнашты бир жакшыртуу жолуна биз өзүбүздүн салымыбызды кошолу деген бир жакшы ниеттерибиз бар. Ошол ниеттин негизинде торговый дом Кыргызстана в Украине деп Украина элиндеги Кыргызстандын торговый бир ачканбыз, компания ачып, ошол именно совместный предприятие деп коебуз орусча айтканда. Бул импорт-экспортты өнүктүрүү, товар алып сатуу катнашын бир жакшы бир bundan дагы жогорку деңгээлге өткөрүү максатында ачканбыз. На сегодняшний день буквально в каждом селе люди полны решимости защитить свою землю от захватчиков. И поэтому у территориальной обороны Украины нет недостатка в добровольцах. Така ситуація в державі, що я вважаю, що нам все-таки потрібно для того, щоб ворог розумів, що тут йому буде дуже важко і складно, і ніяких шансів. Треба, щоб всі мали якісь елементарні навички поводження зі зброєю. Ну, взагалі, як одягати амуніцію, мати амуніцію. Ну, наряду с мужчиной вы участвуете в тяжелых учениях теробороны. Какая ваша мотивация? По-перше, я служу вже декілька років в ЗСУ, і для мене мотивація їздити на кожні заняття для того, щоб, якщо потрібно, захистити свою родину, захистити своїх батьків, в цілому ту територію, на якій ми проживаємо. Долгие годы российские телеканалы раскачивают тему национализма, шовинизма в соседней стране. На самом деле картина здесь ровно противоположная. В Украине исторически очень разнообразна культура и традиции людей, составляющих единый многонациональный народ этой страны. И сегодня все они полны решимости отстоять свободу и независимость Украины.